Ребят, всем привет, с вами рубрика Технарь, и сегодня у нас замена свечей на трешечке на нашей любимой купешке Е92. Поехали. Кстати, отмыли вот все, более-менее чисто теперь. Свечки такие, покажу. Bosch Platinum. Сейчас покажу, как она выглядит. Вот. Не фокусируется. Такая свеча. Старая у нас вот такая. Bosch BMW. При замене есть небольшая особенность. Если вот с первого цилиндра мы можем просто его вытащить, да, и все, нам ничего не мешает, и откручивать, то дальше мы уже так не можем. Поэтому она у нас так поднимается вверх. Вот. Вытаскиваем пучок проводки. Дальше отсоединяем катушку. И все, теперь прекрасно можно менять. Берем вот такой свечник. Засовываем сюда его в колодец. Все. И выкручиваем. Этим вытащить не получается. Берем вот такой. Вот. Вот она, наша свечка. Сейчас будем ставить другую свечку, новую. И каждый колодец делаем все то же самое. Такая история получается. Запищал, подумал я сначала ремень. Вот. Под капотом. Открыл капот, посмотрел, но визг непонятный. По совету, как бы все говорят, брызните ВДшкой, там, если писк пропадет, это значит не ремень. Брызнул ВДшкой, писк не пропал. Значит, наверное, не ремень. Поехал к электрику. Думал, что же это может быть? Думал, может, генератор. Действительно, оказалось то, что у меня вообще аккумулятор стоит 74-й, а должен стоять 90-й. Вот. Поменял аккумулятор, писка не было. И вот сейчас опять писк появился. Аккумулятор 100% отличный, новый, вартовский. Вот. Думаю, теперь либо помпа это, либо шкив генератора. Непонятно. В общем, сейчас записался на сервис к БМВшникам. Сейчас едем к БМВшникам и надеюсь, они мне за 2520, как у них цена такая 2520, скажут, что же у меня все-таки свистит. Ладно, погнали. В общем, приехал я к БМВшникам, и как назло ничего не скрипит. Заставили они меня поездить, да, ремень заскрипел, но не знаю, ремень, не ремень. И перестал, в общем, опять скрипеть. Но начали плавать обороты, не знаю. Вот сейчас загнали, посмотрим, что они скажут. Ребят, ну что, забрал я, в общем, машину. Отдал 1500 за диагностику, вот, лист. Вот. И, значит, мне приговорили поменять клапанную крышку и прокладку, естественно, под ней. Оказывается, свист идет из-за вот такого вот. Охренеть, короче, я в жизни не предположил, что это может быть из-за клапанной крышки. Такой свист. С навесным оборудованием все хорошо. С роликами, с ремнями и так далее, с помпой, все ништяк. Так что надеюсь, кому-то поможет с этим. Если будет такой свист, непонятно, будут браться тем более прогретой машины, а потом плавающие обороты начинаются, то знаете, это скорее всего именно эта клапанная крышка. Еще как проверить можно, прокатались, да, до 120 градусов, тем более летом поднялось масло, ну, по температуре. Вот, открываете. Заговариваюсь уже. В общем, открываете капот, открываете
горловину заливным с маслом. Если ее начинает прям присасывать очень сильно, то все, это капец, значит. Вот так вот. Всем спасибо за внимание. С вами был канал Автомечтатель.